Доброе утро, дорогие друзья. 8 утра. Прямая трансляция с хутора белорусской глубинки. С вами я, Елена. Ой, случилось. Кошмар случился. Вчера поднялся ветер, ураган, дождь. Побежала снимать белье. И что? Случилось вот что. Упала моя коптильня. Падала на моих глазах. И я беспомощно наблюдала. Упала окончательно. Стояла, наклонившись, и упала вот так. Вот так. Так что отвалилась и шифер, и все. Кошмар полнейший. Ну что, надо будет восстанавливать. Ну что хочу сказать. Там вон стоит туалет. Человек делал бесплатно. А вот этот человек сделал за деньги. Вот так вот стоит она. Как он ее тут поставил. Что не выдержала белорусского ветра. Даже не шторма. Ну ладно. В основном настроение не испорчено. При виде этой красоты такой вот. Вон там каштаны начинают уже пускать почки. Хочу вам показать сад с этой стороны. Вот здесь зашли пионы уже. Вот так вот выглядит. Вот так вот. Это смородина. Буду заниматься. Возможно, вы увидите, а возможно и нет. Надеюсь, покажу. Хочу показать еще. Ну, это вот часть стороны дома. Здесь у нас песочница. Такая вот песочница. Соломея. Хочу показать песочницу. Давай покажем песочницу вот так вот. Она вот так. И детям тут. Ой, вот так и как это. Как вот. И вот так, и вот так. Вот так она разлаживается. Кстати, надо открыть, просушить. Ну, пока. Доброе утро, котик. Доброе утро. Процедуры. Дамские процедуры. Еще вот такая вот дорожка вылезла. Вылезла вот эта вот дорожка из нарциссов. Скоро будут цветочки. Очень красивая это. Она идет вот тут вот по всему периметру. Надо прополкой заняться. Ну, вот такая вот дорожка. Такая дорожка идет. И вот такая красота. Птицы поют. 8 утра.
будем огорчаться. Будем на жизнь смотреть позитивно. Все эти проблемы, они устранимы. Послушайте пение птиц. Ни одного облачка. Как в Египте. Ни одного облачка. Вот такая вот красота у нас тут. Моя приблудившаяся кошечка Соломея. До побачення, друзья.